Что, друзья, всем привет! Сегодня мы решили выехать на зайчика. Сегодня у нас +2. Да, Валдай? Заяц будет лежать плотно. Нашего профессора мы попробуем сегодня найти. Да? Угу. Валдай, найдем сегодня профессора? Найдем сегодня профессор. Лучше попробую сегодня не брать. Снег сел. Может и без лыж получится. Где ты там? Иди сюда. Да. Тоже заправлю, чтобы тебе не мешался. Давай, вперед. Айда. Айда, айда. Валдай. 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 Айда, айда, тут. Айда сюда. Айда, айда. Айда. Отец вот он не ходил тогда. Айда. Уже не осталось. Айда. Попробуем. Да? Найти профессора нашел. А сегодня плотно он будет лежать. Тепло сегодня совсем. По старым нашим тропкам походим. Все равно он где-то тут должен быть. Получается, это уже 4-й раз я его гонять буду. Ну, 4-й раз мы сюда приехали. В прошлый раз были мы, видели и стреляли. Да, Валдай? Но ну вот сколько патрон еще осечку дал засранец. Так бы, если бы осечка бы не дал, я бы его взял. Вот тропинка наша. Вот тогда заяц зашел, собака за ним пошла. Тогда он меня там обманул зайчишка. Собака гналась сюда. Я здесь стоял.
что он пошел туда, а я с того места ушел. Вот. И получилось, что он там прошел. Там, а я вот тут был. А туда прибежал, а он уже там прошел. Он недалеко держал собаку. Буквально там метров 70, наверное. Это же, блин, вроде нет, корочка есть, бляха. Вон собачка уже у меня чуть-чуть кровит лапа. Ну, надеемся, что мы найдем. Не найдем, так поедем домой, ничего страшного. Не найдем, так поедем. Главное, чтобы он тут был. Если он где-то здесь, то тут уже как бы более-менее лозы знаешь. Вот тут он проходил. Вот здесь проходил. Смотрим. Последний раз он его угнал туда. Вот, ходил. Пришел за это время обратно. Нет. Сейчас вот по грани отрежем. Смотрим. Собака что-то ушла. Старенький взгляд. Он прошел там. Нюхается там на краю поля. Последовательно. Хвостом или я его вижу. Значит, там свежий стоит.
заранил, походу. Сейчас за малышем мне до... Айда, тут! Сейчас он его доберет. Айда, тут! Давай! Айда, вон! Айда, там! Давай! Айда, вот! Айда, вот! Айда, давай! Малыш, давай! Добирай его, давай! Давай, малыш, давай! Добрал, да? Добрал. Это молодец! Взять его, взять! Взять! Давай, взять его, взять! Был подраныш. Пришлось даже 3 раза стрелять. Взять его, взять! Ай, молодец! Выгнал зайку, да? Выгнал зайку! Ай, молодец! Все, молодец! Ай, молодец! Взять его! Ну? Взять его! Ну? Взять его! Ну, дави! Взять! Дави его, надо давить! Во! Давай! Да. Ну? Все? Додавил? А? Все? Взял косого? Ай, молодец! Все? Ай, твой, да? Молодец! Все, домой. Все. Ну? Взять. Взять его. Валдай, айда, взять его. Валдай, вот тут. Айда. Валдай, айда, все, айда, взять его. Валдай. Давай. А твое.
Твое. Твое, да? Ну чё? Вылежит. Чё теперь? Сейчас к машине пойдем. Да, корка все равно не отпустила, блин. Поэтому... Айда, пошли. Лапки-то вон. Айда, малыш, айда. Все, выходим на дорогу.